Свистит процессор. Что ж, не беда. Я сам столкнулся с такой назойливой неприятностью. Для того, чтобы убрать свист материнской платы в районе процессора, нужно зайти в BIOS, отыскать пункт Intel C-State и выключить этот параметр, если процессор свистит во время простоя, как у меня, либо выключить этот параметр, если свист наблюдается во время нагрузки. Сохраняем изменения, перезагружаемся и все. Неприятные посторонние звуки пропали, и вам больше не придется задаваться вопросом, почему же...